настоящие шаманские обряды. И ощутите, что эти монеты прямо сейчас в ваших ладонях, они живые. Они живые. Это не просто кусочки металла. Это живые существа. И вот они с удовольствием гремят в ваших ладонях. Пожалуйста, это очень важно. Еще гремит монетками. Вот они там, живые, хорошие, настоящие. В них огромная сила. Они могут притянуть те денежки, которые нужны вам для реализации вашего желания. А теперь улыбайтесь, пожалуйста, это очень важно. Они будут приходить к вам в жизнь всегда. И очень И я сейчас буду призывать сюда духов удачи. Сейчас не нужно закрыть глаза. Сделайте глубокий вдох. Вы потом закроете ваши глаза. Ладошка ваша открыта. И я призываю сюда сейчас духом удачи. Я хочу больше. Я хочу это желать. Я хочу, чтобы оно было. И я получу это. Потрясающий вечер. Сегодня я вообще думала о том, что я, наверное, не приду сюда, потому что, устала уже, поздно, но нисколько не пожалела, потому что наполнилась. Это было просто нечто потрясающее. Вообще все мероприятие было уникально. Как это сделала Алла. Мы позвенели монетками, теперь мы будем богаты, это точно. Душа пела, танцевала и искрила. Это было здорово. Замечательное событие с великолепным концертом. Особенно понравилась Алла Громова с ее шаманским ритуалом. Аллу снимаю уже не первый раз, уже года 3. И каждый раз даже у меня, у фотографа, есть результаты. Меня зовут Алла Громова. Я хочу поблагодарить за такое прекрасное шоу, всех помощников, за эту прекрасную идею и за возможность с этой сцены разговаривать с людьми. Сегодня собрались этнические коллективы. Сегодня была возможность подарить радость всем зрителям. И я надеюсь, что когда вы будете смотреть отчетный видеоролик обо всем этом шоу, вы также будете заряжаться огромной силой удачи, и у вас все в жизни обязательно исполнится.